Часть вторая. Вода наземная и подземная уходит. Когда нарушится баланс, земля будет гореть на Черном море. Не страшна смерть, страшны грехи. Будет свободная воля, будет печать на лоб и на руку со словами: «Иду к тебе добровольно, принимаю тебя, идущего ко мне добровольно». У него тоже есть помазание, освященное в смраде ада. Это будет нанесено на лоб человека. Прискорбно, что не все духовенства понимают, и женщины в рясы оденут. Это будет поощряться, как в революцию поощрялись те, кто убивал и разорял храмы. Пока идет литургия, бегите со всех ног. Это бальзам, который в жизнь вечную. 3 дня держится причастие. Если бы причащались чаще, то много бы аварий не состоялось. Если один человек причащен, то и авария не состоялась. И взрывчатка не срабатывала, и не все гибли, 1 или 2 спасались. Цель дьявола — прекратить литургию, чтобы не пользовались причастием. Не только душа, но и тело обновляются. Причащайтесь почаще, в 1, 2, 3 храмах, чтобы не было нареканий, и не вводить священство в смущение. Как только посетили плохие мысли, накладывайте на себя крестное знамение. Им Господь победил ад. Наблюдайте знамения времен. Прекращу голос жениха и невесты. Нет веселья, туга и уныние народов. Уходит благодать, а с ней вода, наземная и подземная. Нет любви ни между собою, ни семейной. Будьте в Боге, и Господь будет с вами. Недорого начало, дорог конец. Начало ревностной молитва, потом охладевает. Это и надо врагу. И тогда он всей силой обрушивается, не выдерживает человек, и происходит падение. Каждый день призывайте Господа: если ты мне не поможешь, я ничего не сделаю. Хотя много раз и делал. Когда нам хорошо, нехорошо. И лба не перекрестим, когда до горя, всем до Бога. Сначала надо ставить вперед Бога, причастившись, а потом идти к врачу. Правильный диагноз поставить и будет правильно лечить. А мы сначала объездим всех врачей, а потом идем в храм. Господь будет судить за то, что не каялись. Серафим Саровский говорил: любую тяжесть понес бы, лишь бы было хорошо там. Апостол Павел говорил: невозможно передать человеческим языком, как там хорошо. Литургию невозможно перекрыть ничем, даже если целый день молишься дома в поте лица, не перекроешь. Все мы опасно ходим. Если случилось несчастье, и ты был с Иисусом молитвой вмиг, проходишь все мытарства, даже если и не отмолился. А если гремела музыка, кто едет в машине, прямо в ад. Господь избрал ученика, ничего не значащих, чтобы посрамить сильных мира сего. Их считали за ссор, а они выше нас. Да любите друг друга, это путь спасения. Он перекрывает множество грехов. Не забывайте, мы здесь гости, Отечество наше там. Туда стремитесь, спешите делать добро. Упокой, Господи, души воинов, на поле брани за Отечество живот свой положивших. Нет больше той любви, чтобы положить душу свою за други своя. Наращивали себе годы, чтобы попасть на фронт. Гитлер завидовал. Европа до сих пор страшится той славы, которая была под небесами. Когда Господь возносился, его стопы отпечатались на камне, они были направлены на север, где Россия. Приду, обрящу веру на земле. Только в средней полосе России останется православная вера. Больше ее нигде не будет. Господь прославит Россию больше, чем она была прославлена при царе Николае II. После Голгофы — воскресенье, и сейчас Голгофу в России. Благодарите Господа за все. Сел в транспорт, Господи, благослови, доехал, слава Тебе, Господи. Беременным причащаться как можно чаще, и легкие роды будут. Если будут читать 150 раз Богородицу, ребенок будет здоров. Уходить будет вода, земля будет гореть на 2 метра в глубину. Все сбывается. Живем в последнее время. Под лежачий камень вода не течет. Ушла молитва, врачайте.
Достижение победы – мерзость пред Богом. Начинаешь новое дело, Господи, благослови. Закончил, Господи, благодарю. Смоковница, которая приносит плод, долго скрипит. Уже за 80 и всех внуков перехоронила и молится за умерших и за живых. А который не молится, Господь сказал: обложу навозом, я пошлю скорби. Может, тогда пойдет в храм и вспомнит Господа. Из одного источника не может течь сладкая и горькая вода. Кайтесь, экстрасенсы! Они поменяли вывеску, назвали себя экстрасенсами, и люди не понимают, что это колдун. Инфляция, воровство, обкрадывание народа. Различайте духов, говори правду людям. Этот занимается тем, а этот тем. Позвали старца. Он спрашивает: откуда ты знаешь? А мне дух говорит. И старец обличил. Он у тебя на губах сидит. Что высоко у человека, то мерзость у Бога. И кичится человек, что он что-то достигает, и открывает большое дело, и получает Нобелевскую премию. Это все пылинка, и разуму его не с числа. Нет ему ничего невозможного. Стучите, запасайтесь терпением, ложитесь с ним и поднимайтесь с ним с молитвами, перекрестив себя. Если слушали бы родители, то жизнь была бы без скорбей. Смирение на первом месте. Внушайте детям: чти отца и мать, и благо тебе будет, и долголетен будешь на земле. Недорого начало, дорог конец. Никого не исследуйте и не разбирайте. Последние будут первыми, и первые последними. Кому надо бы было быть в Царстве Небесном, извержены будут вон. Нет ему ничего невозможного. Просите его, что надо на потребу, и просящий получает. Ночная молитва в 10 раз сильнее ночью. Хоть сильнее ночи, хоть 3 святое прочитайте, здесь отмалывайтесь. Жизнь дана, чтобы приобрести Царство Небесное. Цените время, приобретайте вечность, чтобы ни один час не прошел. И читали Иисусову молитву, и ходил Инох и читал молитву, и был взят живым на небо. В тяжелые минуты причащайтесь, пейте святую воду. Чай, кофе, шприц – это зависимость. Пока не попил чай или кофе, день не начинает. Наркоманы и пьяницы – мученики. Там огонь в 7 раз сильнее, но он черный, нет света. Кого помиловать – помилую, кого пожалеть – пожалею. Если в человеке особый промысел, то как бы он ни обходил церковь, хоть 10-й дорогой, придет всякими нестроениями. Если человеку не давать духовной пищи, то человек становится дураком. Ему дается искусный ум, и он начинает творить непотребное. Бойтесь упрекать родителей в чем-либо, не повышайте на них голоса. Посещайте престольные праздники, одна литургия идет за 40. Здесь кое-как. К богатству не прилепляйтесь. Господь скрыл сроки, чтобы мы были всегда готовы. Если одного праведника на одну чашу весов и весь мир на другую, то он перетянет. Господь дал родственные связи, чтобы мы молились друг за друга. Как только закрываются двери покаяния, разрываются родственные связи. Господь испытывает, какая наша вера, тверда ли. Читайте каждый день символ веры, будете укрепляться. Для психики детей нельзя было смешивать совместное обучение. Девочки должны быть отдельно, мальчики отдельно. Руководствовались законом Божьим. Отобрали закон Божий, дали спорт. Никакой дурак не скажет, что он дурак. Крестите стол, читайте молитвы, и психотропные препараты будут пропадать. Вредная еда – это не любовь к ближнему. Сажайте освященную вербу около колодцев, и будет вода. Перед рытьем прочитайте молитву на рытье колодца, потом на освящение. Когда Дух Святой касается человека, тогда человеку становится радостно, Святое Писание заходит само. В древности монахи знали псалтирь наизусть, а сами не знали ни одной буквы. Моисей единственно видел Бога, он будет обличать на страшном суде богоборцев, которые стремятся к земному. Они ожидали, что Господь принесет им земные блага, а он – любите ближнего. Сейчас время скорби. Благодарите за хорошее и за плохое. Святые называли нас бескровные мученики.
Серафим Саровский желал бы жить в этом времени, особые венцы. Последние ничего не понесут, никаких трудов, но если выстоят, то будут выше пустынников и молитвенников и мучеников, которые подвязались в великих подвигах 30 и более лет. Дивен Бог во святых своих. Алексей Московский чудотворец, патриарх, ездил в Орду, чтобы исцелить жену хана. Он молился, и благодать Божия исцелила. С революцией начиналось, тем и кончаться будет. Сейчас век лжи. Предки наши объединялись, а мы разъединяемся. Все малое, белое, большая, все Русь. Донской князь одержал победу над татарами. Господь за наши грехи дал нам татарское иго. Кто тебя обижает, прими за милостыню и сделай поклон. За обижающего попроси прощения, и пойдет наверх. Два князя шли на помощь на Куликовскую битву. Игумен их перехватил и прогостили 3 дня, пили. И казнили этого игумена. Апостол Павел говорил: ухо того не слышит, что уготовил Господь для любящих Его. Невозможно передать человеческим языком те блага, которые Господь уготовил любящим Его. Вечная радость, не мертвая, к которой тянется наркоман. Стремитесь к любви Божией, к добрым делам. За врагов молитесь, чем больше потерпим здесь, тем больше получим там. Не одним будем хлебом сыт человек, но всяким Словом Божиим. Господь будет с вами, если будете молиться. Все входы и выходы ваши благословятся. Читайте Писание, Псалтири, Евангелие, делайте поклоны. Прочищайтесь почаще. Я больная, меня благословил духовник. Причащайтесь в разных храмах. Святой Дух напомнил апостолам все, что Господь говорил. Ставьте впереди Бога, а не магию. И 100 колдунов ничего не сделают. Жиды уничтожат всех цыган, не будет ни одного. Время скорбей, венцы уготованы особые, каждому поможет Господь. Недорого начало, дорог конец. Если падение, сразу в храм. Кайтесь, не задерживайте покаяние, пока не укоренилось. Разбейте младенца о камень. Младенцы — это не укоренившиеся грехи, камень Господь. С неба спало 333 тысячи миллиардов ангелов. Когда это число наполнится в Царстве Небесном, Господь придет. Уже он наполняется, Господь торопит время. Тот век бесконечный, там радость бесконечна. Мать ребенка оставит, а Господь не оставит. Уповающий на меня не постыдится. Иоанн Предтеча обличал Ирода, который женился на жене брата. Когда принесли на пир голову Иоанна Крестителя, он открыл уста и проговорил: «Не должно тебе иметь жену брата твоего». Веселье тут же прекратилось. Иоанн от головной боли и от беснования. Он больше всех из рожденных между женами. Что подходит одному, другому нет. Просите, что душе полезно. Бесноватые пойдут, как мученики. Просите ослабления. Господь попустил восторжествовать злу. Последний ничего не сделает. Но кто устоит в истине, будет выше, чем первые мученики и святые. Нигде в мире не будет православной веры, только в средней полосе России. Душа пойдет к Богу, она от Бога, а тело в землю, она из земли. Лучше туда не попадать, лучше здесь все отдать, лишь бы туда не попасть. Он просит таблетку, а ты ложечку святой воды, до причастия. Господь будет невидимо питать своих. В отхожих местах кропите святой водой, они в нечистых местах. Где они, там всегда аварии. На перекрестках молитву Господь принимает и в туалете. Согласие родителей на брак должно быть доброохотно. Если нет, то отойдите. Если родители против, жизни не будет.
Господь приводит разными путями, кого как. Не судите, и не судимы будете. Не знаете, какой промысел о человеке. Родители 3 дня искали Господа, тогда крали в рабство, и пошел с родителями, был у них на послушание. Неисполнение этой заповеди, нестроение, досада. В Ветхом Завете до 40 лет юноши, и девицы считаются отроками, а после 40 зрелыми. Благородство идет от добродетелей. Добродетели дают смирение, кротость, воздержание. Это красит девицу и юношу. Господь располагает сердце человека и сочетает, дает благодать. Когда благодать в семье, люди становятся похожи, все у них слажено, все получается. Первые христиане причащались каждый день. Люди ничего не называли своим. Одна была благодать. Когда стала уходить благодать, стали причащаться реже. Затем стали причащаться 1 раз в неделю и по праздникам. Затем 1 раз в пост. Потом 1 раз в год. Потом перестали ходить в храмы, стали разрушать их. Господи, дай, что душеспасительно, чего я и просить не умею, выше этой просьбы нет. Сколько лучей от солнца, столько путей спасения. Пост есть приобретение добродетелей. Никогда есть так не хочется, как в пост или среду и пятницу. Если принимать святыню натощак, с молитвой враг слабеет. Сила поста велика. Господь уединялся, молился и постился, и перед страданиями постился. Показал, что 40 дней можно выдержать. Не надейтесь на себя никогда. Говорите: Господи, если Ты мне не поможешь, не сделай, хоть и сделали многократно. Петр был самонадеян, сказал: не отрекусь. Это нам пример. Поднимайте посильно. Ради Господа 5 ложек не доедайте. Садясь за трапезу, говорите: святые ангели Божии, помоги мне, и слушайте, тюкнет, переставайте есть. Организм нужно есть только 40-ую часть. Из тюрьмы приходит, желудок сокращается, 1 ложка и сыт. Господь показал нам не есть ради нашего спасения. Этот устав проверен веками. 2 крыла для нашего спасения: пост и молитва. Кто не познал меня на земле, тот познает меня в огне. Оттуда не выйдешь, пока не отдашь до последней полушки. Спасетесь, но как бы из огня. Когда касается благодать человека, меняется. Радуйтесь, что вы православные, только на православную веру воюет враг. Все веры – ничто. Все тесноты идут на православных, только православная вера угодна Богу. Поэтому восстает враг. Здесь благодать, крестное знамение, святыня. Крестное знамение выносит враг. Зачем нам чужое? То, что древнее, в том сила. Богородица 150. Мало молитесь, но с усердием и сердечной молитвой. Слезы в храме враг обкрадывает, сердечной молитвы враг не достанет. Не радуйтесь, что бесы повинуются вам, а радуйтесь, что имена ваши написаны на небесах. Недорого начало, дорог конец, каждому своя мера. Не говорите на детей плохие слова, только нежные, с любовью. Материнская ругань разрушает до основания. Господь соединил, не имеешь права выставлять мужа или жену. Иоанн Доброхотов, местный священник, который удостоился мученической кончины. Священномученик Иоанн дает благостроение в домах. У него было 12 детей. Просите его. Если вздумали что-то сделать ради Господа, надо сделать, а то взыщется. Если только подумали, а не сделали, взыщется. Например, поставь свечку. Русь всегда брала Богом. Пели на ночь «Отче наш» и «Отбой». Перед боем причащались и побеждали. Господь помилует Россию. Благодарите за настроение. Чем больше мы понесем здесь, тем больше получим там. Человек зрит на лица, а Господь на сердце. Промысел не такой о человеке, как ваш. Людей много, а спасается мало. Земли много, а золота мало.
Путей моих никто не переменит. Если молебен прочтен над водой, благодать, вода хорошая, а если заговоры, вода плохая.